It was at this moment Jackson knew. Да-да, ружье он, конечно, взял с собой. Ну как же ехать? Улица безопасна. Красавица! Теперь стал солдатом, значит, я солдат. У Альфреда винтовка, а у меня ружей. Это почти одно и то же. Оба мы солдаты, это ясно. Первый раз тогда. Юлан была стара. Быстро скакать она уже не могла. Она еле передвигала ногами. И чтобы...
позиции, сказал, например, что Тимошенко выступает с более конструктивных позиций. Ну, фраза перезавца секта свидетелей Саакашвили – это, конечно, хамство, которое явно рассчитано на то, чтобы отсечь всех таких политологов от Саакашвили, чтобы они не успели перебежать на сторону Саакашвили или там в другую оппозиционную сторону.